Пермская поэтесса Ирина Лебедева. Песня называется «Та самая ночь». Как густо сыпался ночной, отодвигая силуэты, за круг мерцающего света, где тлело гаще свечной, он осиял своим крылом весь город спавший за трапезной, и двое прятались над бездной, соединенные теплом. Им так хотелось обрести подобие хрупкого приюта, где можно только на минуту душою душу обрести. Он их укрыл, он им помог, соединил, объединяя наружный мир с неровным краем, что простирается у ног. И по хрущевка листе играли отрезки Киота, и о таком переплете ложилась клетчатая тень, и было некому помочь, и звук дыхания, сбивший зая, смотрела женскими глазами поверх плеча мужского ночь. Как густо сыпал снег. Спасибо.